Всем привет, дорогие подписчики, с вами снова Лена, и снова у нас урок субботнего французского языка. Сегодня я решила поподробнее рассмотреть слово leçon, такое маленькое детское слово, которое все выучили в первом классе, и все, кто учил французский в школе, слышали от учительницы «Commençons notre leçon». Кто не слышал, потеряли вы немного, потому что словосочетание набивает оскомину очень быстро и очень быстро надоедает. Но сегодня решила посмотреть именно на это слово, поэтому хватайте кофеек и печеньки, подписывайтесь на мой канал и поехали! Итак, первое и самое важное. У слова leçon два основных значения. Первое значение – это значение cours, то есть урок. Урок в школе, leçon – урок как раздел в учебнике. Второе значение – это leçon tiré d'une faute. Leçon tiré d'une faute – урок, извлеченный из ошибки, из события. То есть это метафорический урок, который мы из чего-то извлекаем. Мы посмотрим словосочетания и выражения, которые используются в обоих значениях, но понятное дело, что leçon tiré d'une faute даст нам гораздо более интересные, красивые и вкусные слова и выражения. Поехали! Первое. Leçon в значении cours. Рассматриваем, как и в прошлый раз. Сначала leçon плюс adjectif, затем verbe плюс leçon. Итак, leçon плюс adjectif. Leçon particulière. Leçon particulière. Частный урок, частное занятие. Leçon claire. Leçon claire. Понятный урок. Leçon admirable. Очаровательный урок, очаровательное занятие. Leçon excellente. Великолепное занятие, великолепный урок. Leçon captivante – захватывающий урок. Leçon passionnante – увлекательный урок. Alors, еще разок. Leçon particulière, leçon claire, leçon admirable, leçon excellente, leçon captivante, leçon passionnante. Два момента по произношению. В слове leçon важно произносить вот эту буковку именно как не leçon, не что-нибудь похожее на него, а leçon. Там нет никакого акцента, звук Ну и слово leçon, как бы не хотелось сказать его в мужском роде, но это все-таки женский род. Une leçon. Поэтому везде у всех прилагательных у нас будет окончание на конце, и, соответственно, предыдущая буковка будет читаться. Leçon excellente, captivante, passionnante, ну и particulière вместо particulier. Пару примеров. Elle me donne des leçons particulières d'espagnol. Elle me, здесь тоже важно произнести именно звук а не Elle me donne des leçons particulières d'espagnol. Она дает мне частные уроки испанского. Trois grandes fugues. Une captivante leçon de danse à l'Opéra de Lyon. Trois grandes fugues, une captivante leçon de danse à l'Opéra de Lyon. Trois grandes fugues, захватывающий урок танцев в Опера де Лион. Это заголовок какой-то статьи, я не помню из какого журнала. Что-то типа Le Monde или Figaro или что-нибудь такое. Les résultats de ces recherches nous donnent à tous une leçon claire. Les résultats de ces recherches nous donnent à tous une leçon claire. Результаты этих исследований всем нам дают ясный урок, то есть всем нам преподают ясный урок. Итак, verbe plus leçon в значении урок. Construire une leçon. Construire une leçon. Structurer une leçon. Structurer une leçon. Выстроить урок, структурировать урок. Синонимичные значения, но с оттенками. Donner une leçon. Donner une leçon. Давать урок. Или давать уроки. Donner des leçons. Assister à une leçon. Присутствовать на уроке. Присутствовать на уроке, не помогать. Ремарка для тех, кто хорошо знает английский. Réviser une leçon. Réviser une leçon. Réviser – это повторять. Повторять в значении повторять материал. Повторять урок, повторять материал этого урока. Не répéter. Répéter – это когда кто-то повторил, в смысле, кто-то сказал, а мы повторили, как болванчики. А réviser – это когда ты сидишь и повторяешь, чтобы не забыть, чтобы освежить что-то в памяти. Ну и assimiler une leçon. Assimiler une leçon. Усвоить урок. L'épreuve d'agrégation évalue les capacités du candidat
à construire une leçon. L'épreuve d'agrégation évalue les capacités du candidat à construire une leçon. Alors, l'épreuve d'agrégation, экзамен на звание agrégé, оценивает способности кандидата выстроить урок. Сюда еще можно дописать какое-нибудь прилагательное, например, à construire une leçon claire, cohérente et pertinente. Вот прям вот так, чтобы вообще было без шансов. Je donne des leçons de chant chaque samedi à 10h. Je donne des leçons de chant chaque samedi à 10h. Я даю уроки пения каждую субботу в 10 утра. И больше я не работаю в своей жизни. Les enfants n'ont pas eu le temps d'assimiler la dernière leçon. Les enfants, слияние, les enfants n'ont pas eu le temps d'assimiler la dernière leçon. Дети не успели, n'ont pas eu le temps, не имели времени, то есть не успели усвоить последний урок. Alors, вот такие у нас были примерчики для слова leçon в значении урок. Теперь посмотрим про урок, который мы извлекаем из ошибки. Здесь вкуснее и интереснее. Alors, leçon tirée d'une faute. Leçon plus adjectif и verbe plus leçon, как обычно. Leçon plus adjectif. Урок плюс прилагательное. Alors, leçon précieuse. Leçon précieuse. Ценный урок. Leçon utile. Leçon utile. Полезный урок. Leçon amère. Leçon amère. Горький урок. Leçon cruelle. Leçon cruelle, жестокий урок. Leçon douloureuse, douloureuse, болезненный урок. Больный, который причиняет боль. Ну и rude leçon, это близко и к leçon cruelle, и leçon douloureuse, это жесткий, жестокий тоже урок. Итак, leçon précieuse, leçon utile, leçon amère, leçon cruelle, leçon douloureuse, и rude leçon. Обратите внимание, что rude ставится перед своим существительным, а не после. Я не стала уж выделять его в отдельную категорию, потому что было бы глупо делать целую отдельную категорию ради одного выражения. Да и лень мне было, признаться честно. Поэтому оно у нас здесь, но вот этот вот нюанс, он важный. Едем дальше. Примерчики. Il est nécessaire d'en tirer toutes les leçons utiles pour l'avenir. Il est nécessaire, необходимо, d'en tirer toutes les leçons utiles, извлечь из этого все полезные уроки pour l'avenir, для будущего. Alors, еще разок, повторяем за мной. И вообще, я надеюсь, что все, что я произносила до этого, вы все же тоже повторяли вместе со мной. Ну, чтобы язык привыкал говорить такие вещи страшные. Il est nécessaire d'en tirer toutes les leçons utiles pour l'avenir. Следующий. Nous en avons tiré une leçon amère. Nous en avons tiré une leçon amère. Мы из этого извлекли горький урок. Nous en avons tiré, извлекли, en из этого, une leçon amère. J'ai connu la rude leçon de la défaite. J'ai connu la rude leçon de la défaite. Я познал жесткий урок поражения. J'ai connu la rude leçon de la défaite. И теперь verbe plus leçon, глагол плюс урок. Servir de leçon, послужить уроком. Servir de leçon. Важно, что servir у нас глагольчик не второй группы, а третьей. И в форме множественного числа первого, второго и третьего лиц у нас там не будет суффикса is. То есть у нас будет nous servons, vous servez, ils servent. Или ça me sert de leçon. Alors, dégager une leçon, то есть выделить урок, как бы извлечь урок. Tirer une leçon, его синоним, это у нас уже было в примерах предыдущей группы, извлечь урок. Recevoir une leçon, получить урок.
recevoir une leçon, так же, как получить письмо, recevoir une lettre. Comprendre une leçon, очень простое выражение, но важное. Comprendre une leçon, понять урок, потому что если мы не поймем уроки, которые преподносит нам жизнь, то послезавтра мы наступим на те же грабли. Alors, и последнее, digérer une leçon, переварить урок. Очень классно, я вообще очень люблю глагол digérer во французском в значении переваривать, не пищу, а переваривать что-то в голове в своей. Это как в английском I'm processing this lesson или I'm processing this information. Alors, digérer une leçon, переваривать урок. Примерчики. Que cela te serve de leçon. Да пусть тебе это послужит уроком. Que cela te serve de leçon. Serve, форма serve – это субжунктив. Поэтому у нас будет не ser, а serve. Субжунктив у нас здесь из-за того, что вначале у нас стоит que, и это восклицание пусть же, да будет так. Далее, l'expérience est intéressante. À nous de savoir en dégager les leçons. L'expérience est intéressante. À nous de savoir en dégager les leçons. Опыт был интересным, или этот опыт интересен. Наша задача суметь из него извлечь уроки. En – это de l'expérience. Dégager des leçons de quelque chose, поэтому это de quelque chose, откуда мы заменяем на en. Еще разок. L'expérience est intéressante. À nous de savoir en dégager les leçons. И последний пример. Ils n'ont pas su tirer la leçon de leur défaite. Ils n'ont pas su tirer la leçon de leur défaite. Они не сумели, это глагол savoir в прошедшем времени, в passé composé. Ils n'ont pas su, они не сумели tirer la leçon, извлечь урок de leur défaite, из своего поражения. Да, voilà. Вот такие у нас были сегодня несколько выражений с прилагательными и с глаголами со словом leçon. Je vous souhaite une bonne continuation. Я вам желаю продолжать в том же духе. Учите французский, учите другие языки. Je finis pour aujourd'hui. Я заканчиваю на сегодня. У меня все. И с вами была Лена. И до встречи, видимо, теперь уже в следующую субботу со следующим субботним франце. Всех целую, всем пока!